ходить в лес в любое время года. И в любое время года мы можем услышать разные звуки в лесу. Сегодня мы гуляем по весеннему лесу и, конечно же, в первую очередь прислушиваемся к птицам. Какие-то здесь живут круглый год, а какие-то провели холодную зиму в теплых странах и рады возвращению домой. Закройте глаза и прислушайтесь и попробуйте определить, какие птицы живут в нашем лесу. Но не только птиц можно услышать в нашем лесу. Лес полон разных звуков. О чем же говорит лес? Мы считаем, что лес каждым своим звуком напоминает нам о том, что мы, люди, должны беречь природу. Гуляйте в лесу, Отдыхайте, заряжайтесь его энергией. наполняйтесь его звуками. Берегите лес!